Если ты увидел, как по столу стучат пальцами, когда наливают чай, это означает «спасибо». Этот жест – целый язык. Он называется коутоу или шикэу. Он появился, когда император Цянь-Лунь путешествовал инкогнито, чтобы слуги могли поблагодарить его, не кланяясь и не раскрывая личности, а не стучали согнутыми пальцами. Вот как это работает сейчас. Один палец, указательный, для ленивой или полуформальной благодарности младшему. Два пальца, указательный и средний. Это стандартное спасибо равному. Три пальца, глубокое уважение старшему, либо же начальнику. Кулак. Кулаком благодарят очень старые люди, для которых согнуть пальцы уже сложно. И главное правило, не стучи ногтями. Это звучит агрессивно. Стучи лучше подушечками пальцев. Но главное это когда стучать. Только когда тебе наливают чай. Не во время разговора и не просто так. Это тихий код вежливости. И пользуйся им с умом.